Женя. Дима хотел сказать. Там вон травка красивая, парк. Волк ухаживает за голубихой. Вот голубиха. Утка, утиха. Лебедь, лебедиха. А вот тут плохо выросла травка еще в прошлом году. А вот там вон пышная. Там пышная такая. Издалека так смотрится. Ну что, там асфальт сломался, что ли? Перегородили. Как этот парк называется? Это не парк, это сквер. Ну да. Сквер. Красивые деревья здесь. Рисовать их можно. Жалко только около дороги. Непонятно, а что загородили-то тут? Ничего, вроде все на месте. Оставить, что ли, было негде? Не донесли, наверное. Да? Не донесли. Ну-ка, Женька. Не донесли. А вот тут уже все. Грязненько, как будто... А, тут даже плитки нет, у нее не хватило, видать. Не плитки, не хватило. Что это такое? Уже все грязно. Асфальт, кстати, есть. Можно рисовать здесь, на асфальте. Прайс он может купить. Буду как эта собачка бегать. Молоденький, полон энергии, гавкать буду. Этот камушек провалился, так сказать, достал. Доставай. Ну, у нас сзади такие пятнышки красивые. Ну давай, давай, спиной повернись. Ну повернись, повернись. Спинкой. Ну давай, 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 давай еще. Что-то никак он. О, пошел, пошел, смотри. Ой, нет. Вон, все самки к тебе идут. Так, пускай.